мы будем заниматься. Э. Как вы знаете, в России сейчас формируются реестры казачьи войска. Есть в ближайшее время, наверное, в конце мая, будет проходить в российское, будет проходить объединение всех реестров казачьих войск. витает идея создания российского казачьего войска для того, чтобы казаки занимались ну, для того, чтобы казаки несли службу. Службу по охране общественного порядка, ну, службу по охране границ. Как это будет? Посмотрим, увидим. Но ну, вот в настоящее время, вот у нас, например, в Белорусской области, казаки наших отделов, районов, принимают активное участие в работе, в политической работе воспитания молодого поколения. У нас есть свои казачьи классы, у нас в ближайшее время будет открыт первый в области кадетский корпус а, на базе а, а, школы-интерната для детей без родителей. А, у нас проводятся регулярные спортивно-массовые мероприятия между казачьими клубами и клубами военно клубами. И, и все это делается силами казаков.